Начинаем. Рада вас видеть. А организатор кто? Я... МТТ. МТТ. Сегодняшний костер с особой атмосферой у нас последний в этом году. Поэтому первый вопрос — это подведите итоги 2024 года. Кто первый? Ну, так понимаю, как всегда, по часовой стрелке, значит, первый девелопер. Могу я, заканчивая девелопером, получается... А, нет, погоди. Вот этим товарищем. Часовая будем стрелка — это от заканчивать девелопера Аркадием. начинается. Да пофиг. Раз девелопер, хочешь Так я? выступить? Ну, попробуем. Тогда окей. Секундочку, небольшая техническая шоколадка. Если кто не хочет начинать. Так, итоги 24 года. Ну, во-первых, разыгрался, скажем так, VR-чат. Люцики меня сначала затащил в одну пати. Сейчас, получается, я в этой пати. В общем, весело. По пати гуляю всяким. Что еще сказать? Поступил в колледж, наконец-то. Ну и все больше. Я еще там людски перечислял, помню. Получается, получил диплом по информатике. Ну и все, я почти ничего не помню. Не, ну неплохо, неплохо, хорошо. Круто. На самом-то деле. Браво. Так, Тём, здравствуйте. С Новым годом всех, очевидно, конечно же. Вот. Чё, ну за год, ну, ничего не произошло, в принципе. Вот только, вроде ничего не произошло, вроде я в шоке. И, короче, не знаю, такое. Под конец как-то начало интереснее все быть, конечно, но... Как бы, ну и нормально, в принципе. Ничего интересного. Не, есть кое-что, но это... Вот. Так что нормальненько. С Новым годом. Прекрасно. И умер. В таком случае надо было Гойда кричать, ну да ладно. В принципе, у меня, получается, много чего за этот год произошло. Я, пожалуй, вот так сделаю. Хотя, вот так сделаю. Во. В принципе, за этот год у меня очень много чего нового. Начать с того, что меня опять хотят поставить на роль, как говорится, участника такого конкурса, как ученик года от нашей школы. По итогу закончил, получается, 2/4 без троек полностью и без двоек. Как бы это ни было парадоксально моему интеллекту. Дофига грамот получил, дофига, как говорится, награждений. В принципе, могу подметить, например, предновогодние праздники. Например, 5... Так, ой, тьфу ты. Это какое получается? 20 декабря, пятница. Акция елочка. Я поехал, получается, в, скажем так, крутую школу. Потом, получается, то ли музей, то ли что, я таки не понял даже сам. Тем не менее, там награждали самых выдающихся, скажем так, учеников за... по нашему, как говорится, району. В целом, запросил планшет графический. Теперь кайфую, рисую. Ну и, в принципе, получается как... Съезд движения, как говорится, там тоже награждение и так далее. По итогу что? У нас там Тайтана Санта, кстати, подводили. В принципе, получается, я подарил самый большой подарок там. Пусть обнимусь. Мне же подарили акриловую фигурку. Я остался доволен. И эта елочка школьная. Вот это, вот, можно сказать, один из самых лучших дней моей жизни. Кому интересно, как говорится, подходите, отдельно расскажу. А так, если подводить итоги, год был насыщенный. Год был, как говорится, приятный, но не без трудностей, будем честны. И в целом, я многому научился за этот год. Все. Люблю я воды разлить, браво. конечно. Молодец.
Прекрасно. Да, ничего, нормально это. Ну ладно. А чё, давай. Сейчас по идее. Много было ситуаций в этом году. И в меня стреляли, и я упал в лужу. Да-да. Это уже такое. И я там лежал, блин, до скончания веков. Да-да-да. Много было радости в этом году, также и разочарований. Так, в принципе, каждый год проходит. Ну, то есть в этом стабильность, и это радует. Меня не отчислили. Это уже радость. То есть, я думаю, план на этот год уже выполнен, если я до сих пор учусь. А так, я бы отметил, что я нашел много общения, много в каких сферах начал себя развивать. В принципе, возобновил общение с многими людьми, с кем-то там начал общаться только. Ну, ладно. Здесь, да, тут, наверное, только Бабайка, кто такой человек из старой, прям из моего старого общения. Я единственный считаю, кто М, здесь есть. там Юрика. вообще. Ну, Юрик, да, Юрика, еще Юрика. Но ее здесь нет, я Юрика про тех, кто еще. сейчас здесь. Не, ну ты сказал, типа, ну ладно, забей. Ладно, все, я не общем. так сформулировал, извиняюсь. Да. Собственно, год выдался вроде как и скучным, а с другой стороны и не так уж и мало было сделано, и не так уж и мало событий. Собственно, будем надеяться на то, что следующий год будет более продуктивный с моей стороны, как минимум. Для этого надо стараться. Вот. И пить побольше кофе. Меня стреляли, я упал в лужу. И лежал в этой луже, блин. Это Давай. ужас. Пока Всё, выбивальщик всё. долгов сидел и смотрел за тобой. Ой, Тяжело. Очень тяжелый вопрос. Я тяжело. буду, пожалуй. Рассказывай. Закури, не нервничай, закури, не нервничай. Давай. О, короче. Что? Вроде за этот год произошло так много вещей, а вроде не произошло ничего. Я познакомился с большим количеством людей. Я в первую очередь познакомился с Жачером, который меня познакомил косвенно со всеми вами. Я встретился в Питере с Жачером. Что еще так это было? Я в прошлом триместре получил там то, что хвалебную грамоту, то, что я типа хорошо кончил триместр. Для меня такой впервые. Что еще у меня было? Тяжело говорить о том году, когда произошло настолько много всего, что ничего не произошло. Был в одном пати. Косвенно приложил усилия, чтобы немножечко его пошатнуть. Создал другое вместе со всеми вами. Что еще? Да вроде больше ничего. Вот. Я зато там был Спасибо. шпионом. Круто. Ой-ой-ой. Да, на самом деле, если так подумать, этот год у меня был день чувства. О, господи. Этот год был очень продуктивным для меня. Если прям считать с самого начала года, то в принципе получил 2 грамоты по 2 олимпиадам. Это одну за астрономию, другую за химию. Причем с очень даже неплохими баллами. Продержался на стипендии, потому что у меня был период, когда я очень серьезно заболел на месяц практически гайморитом. Ненавижу болеть гайморитом, это самое херовое, чем можно заболеть. Но вычухался, закрыл все долги, все было прекрасно. Еще из такого выкинул, грубо говоря, из своей жизни человека, который у меня тормозил. Артем знает, про кого я. На букву М и этого Я человека тоже знаю. начинается Это имя. я. Да, и Арес тоже знает. И Нил, но его тут, к сожалению, нету. Там, конечно, есть свои приколы, она там человек до сих пор пытается что-то там сделать, что-то вернуться, но
у нее этого не получится так точно, потому что слишком уж много она мне навредила. Так, начал еще... Спасибо за пиво. Так еще начал очень сильно развиваться в моей любимой, моем любимом деле. Это в кондитерстве я начал больше печь. Как минимум научился пироги делать, научился штолен делать, который я раньше очень сильно боялся. Если кто-то не знает, штолен это рождественский пирог немецкий, там типа цукаты разные идут и тому подобное, очень вкусный. Еще робом пропитывается. Цукаса. Цукаты. Из доктора... Это вот эти... А, я думал Цукаса из Доктора Стоуна. Нет. Не-не-не. Слишком он большой для штолена. Давай ты будешь И- печь, а я буду кушать. О, давай. А ничего себе ты много Это у меня- хочешь. Еще, ну, в принципе, неплохо закрыл год. На самом деле, я бы не сказал, что этот год был плохим. Просто очередной год, который я выжил, кстати, да, это еще надо подчеркнуть, я пережил этот год, это прекрасно на самом деле. Особенно с тем, что происходило в этом году. И у меня есть надежда, то, что следующий год будет нормальным. И еще отметил 18-летие свое. И буду завтра его со своими друзьями С Новым годом! отмечать в ресторане. С Новым, да, и с Новым годом. всех. Украл. Ну, короче, ход был очень даже неплохой, очень продуктивный, как по мне. А чё, свернись, Вот так. пожалуйста, в кадр. Какой кадр? Я здесь. Спасибо. С днем рождения. Мне тоже Новым отвечать? годом. Спасибо. Конечно. Так, ну... 2024 год вообще... Я после него в шоке. Так как я познакомилась с большим количеством людей. Также проработала там некоторые свои травмы. Тоже продолжаю прорабатывать. Что еще? И перевожусь в новую школу. Вот, в лицей. Все-таки решила всё. переводиться, да? Да. А чё, если я останусь, меня съедят там, побьют. Блин, я забыл А, добавить, ну то, мне- что да, я познакомился много с какими людьми. Ладно, иди. Да, у меня подобное, получается, добавить могу. Можно ли нам с Бабайкой тогда уже добавить пару ласковых? Давайте. В принципе, Представим. получается, Ладно, насчет ладно. этого вот Бабайка меня вдохновил. Я начал, как говорится, больше развиваться в теме рисования, в принципе. Я уже рисую как лучше, как говорится, как можно лучше. Я познакомился с стилем, в котором рисует моя подруга, который мне нравится самому получается рисовать. В принципе, получается очень красиво, как по-моему. И научился делать лучше тени. А также, можно сказать, нашел свою любовь, наверное. В принципе, получается, еще не вечер, как говорится, но тем не менее. А также нашел очень много болячек. Какие-то серьезные, какие-то нет. А это все. Я забыл добавить то, что познакомился с и влился. Ну, пока не прям до конца еще рано говорить. Гоп, пока я не прыгнул. В общем, то, что познакомился с компанией, в которой сейчас тут нахожусь. Мне на самом деле очень понравилось то, что я сюда попал. Ничем вообще не жалею. Много знакомств завел здесь. Стал более таким человеком, который не боится выговаривать свое мнение, скорее всего, вот так вот. И более... как это сказать-то? Открыто выражать свою позицию, вот так вот. В общем, как личность начинаю развиваться очень быстро и очень сильно. Меня это очень на самом деле радует. Вот так вот. Как круто. Давайте следующий вопрос. Какой жизненный урок вам было труднее всего понять? Девелопер. Я пока промолчу. Кто готов? Я. Давай. Которое самое, типа, сложнее всего было принять, да?
Какой жизненный урок вам было труднее всего понять? Так, понять и принять. Ну, понять. То, что не все люди могут принять то, что ты им даешь. То есть даже если ты будешь отдавать им всего себя, бегать за ними, за этим человеком решили, он может просто отвернуться и послать тебя в жопу. Грубо говоря, это если грубо, на самом деле. А так то, что не всем людям, не все люди заслуживают на мое внимание, на самом деле. Вот так вот. Девочки, я плачу. Так, ну я чуть-чуть подумал. Да, в это принципе, тяжелый могу, вопрос. наверное. Кто следующий? Сейчас. Вот так. Так, ну, я бы, наверное, сказал, что то, что по факту, скажем так, никто не смотрит. Всем пофиг. Потому что до этого я очень много загонялся по поводу, типа, вот, а что там? Кто-то подумает, и так далее. По факту оказалось, что никто ничего не подумает. Скажем так. Потому что всем в целом в основном без разницы, кроме там каких-то, ну, друзей, например, и т.д. То есть особого повода загоняться по этому поводу так сильно нету. Вот. Похвально, похвально. Ой, да. Акслер, Арис, У меня нету еще идей. кто-нибудь. Луцики, Бабай, Анчоус. Люсики. Я Мне уже понравилось, говорил. что ты изначально назвал всех, и не назвал вроде только меня. Тебя и Анчоуса. Ну да. Понятно все с тобой. Да ну, я назвал в последний момент, потому что дальше идет Акслер и Арес. У вас Ну, еще по есть крайней один мере, футбол? если на то пошло, получается, все, что было я услышано лично ранее, получается, я позволил этому чуть. был давно обучен, скажем так, по обстоятельствам некоторым. Единственное, что я могу подметить, то, что я еще больше убедился, то, что некоторые люди не такие уж и добрые, как могут показаться на первый взгляд. Все, это весь мой ответ. Ждем следующего господина. Акслер, Анчоус, Луцики. А, Ну, не, у только меня даже... задал Не-не-не, у вопрос. меня Я появилась понял. идея небольшая. Меня здесь нет. Совсем небольшая идея, получается, чему тяжело было мне, как говорится, понять свою проблему. Это то, что не нужно переутруждаться в физическом плане, иначе тебе херово будет на следующий день. Либо под тот же самый вечер. Ой, что так, я его и никак не приму, как говорится, потому что я такой человек, то что делаю все на максимум наверняка. И в этом моя проблема. Например, сегодня же на елке очень сильно, как говорится, выступал. Там выступления были, танцы, шманцы, как говорится, тем не менее. Сейчас довыступался, у меня болят ноги в районе ляжек, скажем так, болят руки в районе плечевых суставов и шея с правой стороны. И вот думаю, а зачем я прыгал так, бегал? А вот надо, ребят. Но тем не менее, этому я и никогда не обучусь. Вопрос на засыпку. Вот у кого такая же фигня, то что... Спасибо за веточку, девиопер. Интересно, вот так вот. На этом все. Вопрос. Блин. Ну, ты хотел спросить что-то. Ничего я не хотел спросить, вроде все. Единственное, тебя чего, как оборвали на говорится, веточке, то, что... Да не-не-не-не. Извините. В принципе, Ладно. получается, я никогда, как говорится, не пойму то, что не нужно переутруждаться физически. Для меня это табу. Все. Тогда в этом случае, получается, ждем следующего, получается. Люсик, Анчоус, вы отвечали? Меня здесь Давайте. нет. Я воздержусь, пожалуйста. Меня тоже. Акслер тоже нет.
Я бы маленький, я еще хотел ничего не немножечко понял. добавить, наверное, тогда к Аресу. А именно то, что переутруждаться морально тоже не стоит. Потому что потом идет очень сильная прокрастинация. Я не только про моральный, я и про физическую. И... Не, Так, он ты добавляет сказал то, про что физическую. он- Ты сказал про физическую, я добавляю, что морально тоже. Вот. И поэтому... Да. Ну, слушай, Ну, исходя из того, что мы раньше общались, получается, возможно, ты и знаешь такие приколы во мне, так что да, совет дельный, как по-моему. Но тем не менее, я ему тоже не буду следовать. Отдаю всего себя, как говорится. А больше никто не будет отвечать? Или- Это ты хочешь ответить сама? Вопрос. Может, да. кого-нибудь вдохновишь, например, Анчоуса там или Люцика? Это тоже такой короткий ответ. Вы не Что? вдохновите, Люцик Прими- сидит и не Луцак- отвечать не Луцак же- будет. Луцак же сказал, что у него есть, но он лучше воздержится от ответа. Нет, тоже есть, но я тоже... Труднее всего было понять то, что кроме себя, ну, может, родителей, ты никому не нужен больше. Это было самое трудное, что вот я поняла. Ну, То есть, кто-то еще будет отвечать? а можно вопрос точнее, а в каком плане не нужен? Я понимаю, что это может болеть, если не хочешь, не отвечай, просто интересно. Всё. Давай я тебе это в личку напишу. Угу, да, окей. Анчоус, Потом лично вернись, поговорим, пожалуйста, в просто кадр. интересно. Я немножко людей перебил, вернись в кадр. Артём. Кидала, опять уснул. Так. Опять ушел, ладно, все, давай. Это продолжаем. Он же тут, вон тут, все. Это У нее следующий только вопрос. жопа в кадре. Получается, да, следующий вопрос. Давай следующий. Давайте что-нибудь попроще. Опишите себя песней. Попроще? Я извиняюсь. Ну слушай, у меня уже Ну, 3 это песни не подходит такой под тяжелый. описание мое. Весьма... А можно рофлить? Попробуй. Попробуй, если подойдет. I'm a bird. Он немножко... А, нет, я потому что он завис. Он завис. Я подумал, Он меня завис. вылетело, вы все синхронно замолчали. Я же такой, блин, а ты что, мне с компом что-то? У меня уже, короче, это просто до этого вылетало ровно так же. У меня когда верчат типа залагивают, у меня все замирают, а я продолжаю ходить. Я тоже это подметил. Аналогичная история. Я Все так, подумал, знаешь, мне все так провайдер замерли, все привет так передает. заткнулись. Просто такие, типа, Да-да-да. оп, и все такое, Синхронно. И тупо я такой, ребят, он завис. Разомкнул, так сказать, И грань. я такой, мне кажется, он завис. Он эту песню выбрал, вот это на ютубе 10 часов тишины. Не-не-не, он просто выбрал видео на ютубе, и у него Вернулся. вылетело. Слушай, а писать песни, это типа назвать название песни или что делать? Что делать? Ну, название можно Дать сказать, песню, или смотри, получается, просто дай название, назвать. Или еще можно добавить, почему она тебя описывает. Желательно, Можно получается, просто хотелось любую бы, знаешь, песню как вставить, делать? Это слишком сложный вопрос. Да, Можете. вставить, получается, у кого саундпада, например, песню, получается, у кого ее нету, ВС будет... ой, погоди, фу ты. Короче говоря, как-нибудь опубликовать, Подожди, например, стой. получается, в Ничего общении. не трогай, не трогай. Лучше. Чтобы можно было хоть сколько-то, как говорится, от песни Во, прослушать. Ты не Remember кружай, one day, пусть maybe was next day of my life you can. Ну пока я могу, в принципе, ответить. Это ответ будет Давай. мне по названию вспомнить. Сейчас. Ну давай, расскажи мне. О,
Ну, это украинская песня. Название «Пошта». Ас. Где Анчоус? Меня нету. Да иди сюда. Анчоус, прикинь, я ты тебя там щас знаешь. ударю. Сам Он ходит. пиздец. Я тебя Анчоус сейчас сюда ударю, подошел, возвращайся в быстро, кадр. давай. Иди сюда. Убегать Я только что неприлично. испугался, я увидел девелопер, у меня его, короче, иконка залагала, и рядом, короче, кругляшочек это появился, я подумал, там написано «Д Елис». Анчоус, иди сюда. Ты Эльса боишься? Анчоус, я сейчас придумаю портал, тэпну себе в комнату и убью тебя. Давай. Ты серьезно боишься Элиса? Люси? Короче, извините, у меня Это просто нормально. верчат завис внезапно. Так, ладно, все. Музыка это, ну, почта, ну, по крайней мере сейчас это почта, название, Джерри Хейли. Хейл, может слышали, но я не думаю. А вот почему сложно объяснить, почему у меня... Ну, там вообще поется про то, что... про неответную, ну, типа, как неответную, то, что... Про проблемы в отношениях и то, что, как бы, человек даже не просит, как... любовь в кино, так званую, а человек все равно, ну, она просит минимум, просто чтобы она была любимой, а человеку этого не дают. Вот, потому что я через подобное прошел вот в этом году буквально. И типа да. Поэтому оно у меня ассоциируется со мной пока что. Душевно. Да. Ну, и кто Девелопер, ты следующий? хотела ответить, но ты завис, давай. Сука, иди Да, завис, давай. не опять. Это было не специально. Так. Мне вообще гитара не помешала, но, во-первых, у меня ее нет, а во-вторых, я не умею играть на ней. Ну ладно. Ну, просто пиши ты. Если бы я имел коня, это был бы номер. Если б конь имел меня, я б, наверное, помер. Неплохо. Прекрасно просто. Поэтому я и спросил, можно Давайте, ли кто руку. следующий? Акслер может. Тяжело, тяжело. Нет, он не хочет. Пойдешь? Он захочет. Арес. Ну смотри, браток. Так, получается, Бабай, тебе я точно показывал, получается, перевод опенинга, получается, Дан-да-дана, верно? Знаю, да, вроде, да, показываю. Смотри, получается, также перевод опенинга, получается, Человека Бензочела. Его, получается, как я пел еще в Кацпате, слышала, получается, МТТ, Девиопер и Люцик. Ты ж помнишь, нет? Когда еще, получается, собирались на этом, на специальном поясе, получается, для караоке. Как я помню. Честно, не помню. Бра. В любом случае, перейдем на русский опенинг Человека Бензопилы и Дан-да-дана, а также в последнее время такой вот, получается, меня описывает, скажем так, чисто в ритмическом, как минимум, плане, музыкальном, скажем так, такой вот трек от CG5. Кто знает такого исполнителя, тот знает. Fighting Maria название. На этом все. Как говорится, в принципе, борюсь за жизнь, как могу. Пытаюсь не помереть. Круто. Давайте. Анчоус. А? Что? Я не знаю. Это тяжело прям ассоциировать себя с какой-то песней. Можешь несколько назвать. Несколько, давай несколько. Все равно тяжело. Бра. А кто-то что-то сказать может? Так, У меня так, так, голова так, нет. так тяжело. Так Да, тихо, бада-бада-бада. тихо. Задумался. Спасибо. Мы не Что, мешаем я- себе. я- Мы я- не я мешаем просто- работе мозга. Я просто... это, Точно на тебя не дарим. Я заметил. Ай. Ладно, давайте тогда... Ща, по порядку.
Да. В общем, музыка «Я ненавижу тебя» от Несогласия. Что тут еще? «Спать» от Милковский. Тут еще было. «Я бзиграф» от Баун. И Стрыкало «Лето». Я забыл, я хочу еще добавить, можно, пожалуйста? Могу, да? Да. Добавить еще. Ну ты добавляй, я все. Да, давай. Я еще забыл, это 8-й колер у меня еще. Я его пел на караоке, вы все слышали, наверное. Все из присутствующих, кроме девелопера. Ладно, не все. Кроме девелопера, Акслера, МТТ. Артем точно слышал. Луцик, не помню. Ну, Смотря получается только какое двое. было караоке. 8-й колер. Ну, буквально вот А эти два я? прошлых караоке. А, Ну, я на тебя Я назвал слышал. раз. Все, значит. Я не Арес, помню. Анчоус Ну, ты, и нас тут много. Луцик. Луцик знает про какую песню. И во французскую песню Экто Черри тоже много кто слышал. Ну как, Оп. немного. Ой, это... Трое человек. Опять Артем, Арес и Луцкий тоже слышал, наверное. У меня нет имени, я Анчоус. Это Артем, ты будешь сказать Артем. Или У меня Анчоус. наркоман. Кончоусон. Мне его Кто привычнее Анчоус? Артем называть, а я его 13 лет Артемом называл, извините. Держал. Ну все, это все. Душевно. Спасибо. Люция, отвечай. Тяжело сейчас. Мы на Если я на что-то тебя такое, ни в что-то коем такое. случае А кто не мне инпут давлю. заблокировал? Разблокируйте, пожалуйста. Хорошо, Анчоус, я тебе верю. Да. Так. Ну, из чего-то вот такого вот, It's Cold There, это старый, короче, исполнитель. Короче, без слов, просто имбент. И, значит, мне в душу немного запал, а если что-то со словами... Мгм. Это... Чёрт. Тяжко. Давай. Ща. Я думаю. Давай. Бля, он так замахнулся, мне кажется, он меня сейчас Возможно. ударит. Нет, я контроллер на коленки положил. Из чего-то такого это Kiss Me Again и 3/4 дайте там. Чё? Kiss me again. One day, I remember one day, maybe was I could say you're my love, you can... Извини. Прям душевная песня. Была все. И 3/4 дайте танк. Вот. О, а, кстати, отдайте танка утро. Вы все ответили? Дайте Не получается. да. Арес еще не ответил, подожди. Я ответил. Давай. Арес. А, он ответил, я забыл просто. Да, ты отвечал точно. Бензочел, дан-дан-дан, если через 5, получается Фантик Мария. Я ответил уже. А все, Я вспомнила. молчу, извиняюсь. Так, я себя ассоциирую с практически со всеми песнями южнокорейской группы Twice. Они прям такие милые, жизнерадостные. Меня лавина снега. Я не очень жизнерадостная, но ладно. Они прям вот я их слушаю чаще всего. Эту группу. Душевно. Да. Давайте следующий вопрос. Какое решение изменило вашу жизнь или изменило многое в вашей жизни? Я прям сразу готов сказать, ответить. Давай. Еще раз, какой вопрос? Какое решение изменило вашу жизнь, изменило многое в вашей жизни? Или. Ну, в предисловие. То, что я сейчас отвечу, скорее всего, немножко подпортит атмосферу. Чуть-чуть. Вообще, это решение принял не я.
То есть от меня тут особо ничего не зависело. Вот это то, что изменило мою жизнь вот прям тотально. И почему я частично в какой-то части благодарен, потому что именно из-за этого события я как раз таки поступил в колледж. Это 24 февраля, что произошло в нем, когда началась война. Вот это вот решение чужое, вот это тупо изменило мою жизнь до и после. Вот так вот. Мы разве не за этот год говорим? Да, вроде в целом. Ну, За уточнений этот не год только было. первый вопрос, остальные можно за все время. Ну, если... Я просто не слышал. Ну, просто если решение именно этого года, надо было уточнить тогда давать. Ну, просто, да, вот это вот не мое решение, тупо изменило мою жизнь до и после. До сих пор изменяет. Поэтому вот так вот. Чё, спасибо. Не, этот вопрос был вообще про все время. Про все время. Да. На этом все у меня. Пожалуйста, разблокируйте медиа. Кто следующий? Ладно. Расселись по местам, ребятки, пожалуйста. А чё ты тоже? Ты там сидел. Иди на место. Так это... Тихонечко на место Пока займёт. таких у Ну. меня вроде как решений нету. Ну, кто следующий? В Получает. принципе. Ну, давайте, кто следующий? Давай, Ой, ну, я ходите к разлокал. костру и отвечайте. Ну, у нас что, тут игнорщики собрались? Ребятушки, кто будет отвечать? Ходите к костру. Игнорщики. Да. Вы думаете? Тем не Если вы менее, думаете, ребят, то отвечайте. давайте- Молчание, не ответ. Смотрите, если у вас есть Я какой-никакой поддержу. ответ, пожалуйста, выйдите к костру. Если же у никого просто-напросто нет никаких ответов, в принципе, ничего не лезет в голову, пожалуйста, тогда скажите об этом, мы скипнем вопрос и не будем тратить время и место на моем диске. Да, и диктаторы, вопросы. В принципе, вопросы какие-то есть. Но есть Кто две вещи. против нас тем, то, чтобы Я на назову только одну. Уходи. Ой. Первое это поступление в колледж. Все. Первое Хорошо, это ребят. вот это. Все. Ну, что, что? Ну, я Артём, это- Давайте. У меня нету идей, все. А, ну, слушайте, Понятно. 20. у меня есть идея, я только что листал, получается, чтобы О. с принтером что-нибудь, как говорится, накалякать, я тут попутно делаю. Распечатаю немножко, мне вот мини-принтер подарили, так вот немножко похвастаюсь. Ерики тут, конечно, нету. Это ж вроде как Ерика ведь мне нагадала, точно, да? Или Мифель, я точно не помню. Короче говоря, вопрос спрашивает меня, получается, девушка. Вроде как Юрика, как я помню. Вопрос. Давай погадаем, узнаем, какой у тебя размер аппарата на картах Таро. По итогу что? Выпадает. Прикол в чем? Королева мечей, что означает, знаете что? Ну, Размер, подходящий именно вам. Вот этот изменил мою жизнь на делай слепок. Слепок делай. Луцики. Ну вот что, получается, поменял. Я вот, бабай, МТД. Вот лично вам, как говорится, я поищу эту переписку, получается, точно узнаю. Дам вам точно ответ. Окей, буду ждать. Давай. Акслер, у тебя тоже нету, ты тоже не выходишь? Я тупо, получается, сейчас на рандоме листаю, как говорится, картиночки. С новым счастьем. С Понятно. Новой годой. Короче говоря, я сейчас эту Новой картинку годой. увидел и вспомнил Что? сразу. Не надо. Да ну, блин, вопрос вроде не сложный, ну ладно. Здесь Давай вот это следующий Сложный. вопрос. А, ты, кстати, не Это может ответил. быть. Сентября. Аллергия. Ну, что могу сказать? Решение, которое изменило, ну, изменит мою жизнь, это я вот приняла недавно, это посередине года перевестись в новую школу.
из обычной МБО СОЖ в лицей физико-математический. О, Вот. поздравляем. Всё, супер, окей. Браво. С Новым Бедный годом. контроль. Спасибо. Получается следующий С Новым вопрос. годом. Так, следующий вопрос. 1 сентября. Как бы вы определили смысл жизни, если бы у вас была возможность создать свой собственный мир? Че? Так, стоп, еще раз вопрос повтори. Я даже тут я в осадок выпала, ну подожди. Как бы вы определили смысл жизни, если бы у вас была возможность создать свой собственный мир? Ехать вопрос, подожди. Еще раз. Веселиться и радоваться. Так, еще раз. Как? Вопрос. Жить. Как бы вы определили смысл жизни, если бы у вас была возможность создать свой собственный мир? Какой бы был смысл жизни, если бы у тебя Дайте была сигарету, возможность подождите, тут без сигареты не обойтись. Не, ну то есть вы создаете свой мир, какой должен быть смысл Ваня, жизни? не Тут без разрешила. полтоса не получится. Блядь, у меня был ром, подожди. Не, ну если говорить... Так, у меня есть, как говорится, хоть какой-то ответ. В принципе, если, получается, идет речь о мире, который я, как говорится, сообразил, то просто стремление, как говорится, выжить, получается. Не знаю, ради любви или ради всего святого, как говорится, ради жизни, ради репродуктивной функции. Ради, как говорится... Наш ежесей хар- на небесе. Выживать. У тебя цель жизни это Да. выжить. Да, в какой-то мере, да, потому что Всё. там какой-то Просто пипец, одним там словом тупо пиши. получается, знаешь, там тупо каша получается, состоящая из, грубо говоря, всего. Я знаю это. Медиа. Я знаю. Я тебе рассказывал об этом. Там буквально получается мир, там, где пони, например, мог Ладно, я пришлепать дом плюс-минус Суэйр. сформулировал. И вопрос, а как жить? Как дышать? Ой, Я так, крутой ответ, что меня все залагало. всё, отвисло, так полагаю. Да, хорошо, давай. Ну, если бы я создавал мир, я бы его сделал наподобие из мира ходячего замка. Только без войны. А у меня цель там была, скорее всего, просто жить, наслаждаться жизнью, искать искать свои таланты, развивать их. И, в общем, наслаждаться жизнью. Ну, типа, лично для меня смысл жизни это жить. Ну, как бы, без жизни не будет смысла жизни. Все легко и просто. Ну, это если коротко. Да. Если долго, тут сейчас будет монолог на 2 часа. Это... А Это чё, не давай? А? Понятно, он даже не думал, я ставлю сотку, он даже не думал над этим вопросом. Я знаю его очень долго. Убирал. Он врет, не верьте ему. Ну окей, что ж ты придумал тогда, давай. Смысл жизни уйти в запой. Говоришь, не думал. Прекрасно. Я не знаю, какой может быть Давай, смысл. Люция. Как- У меня смысл жизни это жить. Для меня это какое-то понятие такое субъективное, которое трудно поддается объяснению. Чел. Наверное, Акслер, такое может, есть. О, Я она уже вот говорил, вот. но чуть разовью мысль, наверное. У меня такое, наверное, немного оптимистичное мнение, потому что получается жить, радоваться, веселиться и тусоваться, скажем так, в компашках подобных. То Мере есть я, по веселья, сути... Короче, если бы я создавал мир, это был бы VR-чат. О, это надо. Хорошо. Только Так и только надо. без ограничений. Ну, без ограничений это в смысле? Ну, типа, мир Это VR-чат. ЕРП. Да. во. Акслер, ну, ты ж не зря тут сидишь. Да я говорил. Нет. Нет, он сказал, вышел, жить вот кайф. я чуть не...
А, вот да. Он вышел? Он вышел? Он выходил, а что-то не Да, он помню. выходил на костер, что я не услышал, что он сказал. Слава богу. Или жить в кайф. Он же не выходил к костру, или он говорил, я не помню просто. Он говорил, я не Бррр. услышал. Надо людей Не, ну он слушать, а не ходил. бегать и орать, блин. Вот так вот. Ладно, Так в понял, смысле, я сижу понял, себе ты ровненько на бабай. жопе и морчу. Понял, Артем, ты вообще, бабай. может, это тоже, ты сам бегаешь, чудишь больше всех. Да господи, боже мой. Это уже шиза как развивается на капсуле. Ладно, все, шиза начинается шиза, Серьезно. все тихо. всё. Ребят, поздравляю, у нас коллективная шизофрения просто. Ай-яй-яй. А я думал, я Ну, один что с такое? тобой. Да. мем тут. Передается вот... Что? Ну, для Да. меня смысл жизни это... В чем смысл жизни? Ну, Бррр. нужно просто жить для того, чтобы учиться там, что-то новое для себя открывать, какие-то там мелкие радости тоже замечать. Короче, да, реально смысл жизни в том, чтобы жить. Я извиняюсь, можно я вставлю? Мне вот МТТ изначально Давай. ответила просто как анекдот есть такой. Приезжает, короче, царь. Короче, это вообще государь вообще тиран. Приезжает он это со своей свитой в какой-то город, а там все, короче, бегают, радуются, короче, он все пытается сделать, чтобы это все было плохо, а там, короче, все радуются. Бежит, короче, мальчик какой-то взял, об лошадь ударился, упал, голову себе разбил, поднялся, отряхнулся, дальше бегает, радуется. И его этот король поймал, типа, стой, подожди, а что ты радуешься? Я ж тиран, как бы, вот это все, у тебя жизнь плохая. Реально, о чем мы радуемся? Мне понравилось, как МТТ отвечала. А в чем смысл? Смысл жизни? А в чем смысл жизни? Да, Что-то анекдота такие. просто, знаешь, прозрел просто. Да. А ты что сказал? Как тот кот с цветком. Ну, вообще, смысл жизни — это такой вопрос. Над ним можно бесконечно думать, и ты не найдешь смысл жизни. У каждого он Ё. свой. Да, все верно. Следующий вопрос, Ну, получается. все, вопросы закончились. 5 вопросов Закончились? было. Ну, прикольно, Да. лично мне нравится.